Электрокамин Венеция с новым очагом 3D Fog с 29 диагональю от компании Alex Bauman. Очаг 3D Fog с эффектом живого пламени – главная новинка 2014 года в линейке электрических каминов Alex Bauman. Очаг разработан по запатентованной технологии, аналогов нет. Только в очаге 3D Fog внедрен эффект постепенного затухания и разгорания пламени. Используются инновационные световые технологии, благодаря чему огонь в очаге 3D Fog поражает своей реалистичностью. Уникальный дизайн очага с элементами ковки и имитацией копоти и сажи на кирпичной кладке. Дробница выполнена в виде точной копии тлеющих поленьев и углей. Имитация зольника украшена кованой ручкой. Есть возможность дистанционного управления с пульта. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев. Диагональ очага 29 дюймов. Портал выполнен в строгом стиле раннего Ренессанса. Умеренный, лаконичный декор. Идеально подойдет для просторных помещений. Укомплектован дополнительной угловой столешницей, благодаря чему его также можно расположить и в углу. Электрокамин безопасен для детей. В комплект входит пульт дистанционного управления. Сохранен естественный рисунок древесных пород. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. Осуществляется немецкий контроль качества. Цвет – античный орех.